Привет! Кто-то сегодня решится завести собаку, кто-то сегодня будет с утра счастлив, безмерно выгуливая свою собаку. И сегодня стоит ожидать помощи, дружеской помощи. Сегодня, возможно, на кого-то ты взглянешь по-новому. Возможно, в твоей жизни случится ситуация, в которой тебе потребуется помощь, и ты увидишь, кто твой истинный друг. Мы будем надеяться, что проверки на прочность сегодня не случится. Сегодня просто будет приятный, замечательный день, который ты, скорее всего, закончишь в кругу друзей.